Ну что, это 26-й урок по битбоксу. С вами Стасик Чамп. Как вы поняли, прочитали в названии, и то, что я делал в начале, этот урок, 26-й, посвящается сирене. Довольно трудный звук. Почему я вам предлагал развивать свой голос? Потому что здесь он очень нужен. Вам нужно действительно высокие ноты делать, чтобы у вас получилась сирена. Итак, таким образом, как звучит сирена? Сиренистый звук, я даже так назвал. В общем, давайте сначала поймем, какое здесь расположение. Расположение вот такое. Как видите, верхние губы лежат на нижней губе. Верхние губы на нижней губе. Надеюсь, вы поняли расположение. И теперь, что вам нужно делать? Вам нужно мычать фальцетом. Но не через нос и не через рот, а одновременно. То есть через нос у нас будет через рот. А чтобы одновременно, нужно и через нос, и через рот. Постарайтесь одновременно, именно через рот и через нос. Когда у вас получилось, попробуйте теперь сделать это расположение рта. И теперь просто изменяйте высоту, выше делайте голос или ниже, чтобы у вас было звучание сирены. Постарайтесь над этим действительно поработать, потому что вам нужно понять, понимаете, когда вы делаете через рот, вы как бы делаете там вибрации. А когда через нос, вы особо не делаете вибрации здесь. И таким образом вам нужно достаточно вибрации сделать через рот, чтобы достаточно было тут вибраций, и потом добавить еще фальцет через нос. Вот. И как бы тут вам реально придется поработать, потому что здесь как бы сразу же оно не получится, я уверен. А может, кого-то сразу же получится. Сразу получится делать сирену. Ребят, тренируйтесь, здесь нужно экспериментировать много. Но главное запомните это расположение. И что нужно одновременно и немножко через рот, и через нос. И одновременно мычать. То есть пытайтесь здесь экспериментировать. Вообще, очень хороший звук. Его можно... Сейчас, кстати, мало кто его делает в каверах. То есть, допустим, напевать какое-то напевание какого-то мотива. Вы знаете, допустим, песню Ашера, да? Да? Или Jay-Z Dirt Off Your Shoulders. Вот так. Все, ребят, тренируйтесь. Звук трудный. Если сначала не получается, вы не можете такие высокие ноты, тогда посмотрите мой 23-й урок по битбоксу, он посвящается развитию голоса. И тренируйте свой голос. Можете даже взять уроки вокала или на ютубе написать уроки вокала. Действительно. И просто пойте, чтобы развивать свой голос. Все, удачи, ребят. Peace, love and beatbox. Тыра. Все, всем пока, чуваки. Удачи, люблю всех. Да.